Так, короче, ребят, все, мы сейчас уже закрываем нашу дверь. А, Юрин, камеру. Вот мой велик. Вот Юрин. У <ф poner> меня есть другой велик, но я нам... Если что, закрывайте уши. Закрывайте уши, ребят. Тряп, тряп, На тин, все тин. не включается на телефоне. Вообще, а, на наушниках. неплохо. Тео. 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 Там кто музыку читает. Тео. <ритом> Тео. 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 Вот так да, надо сделать. Пойдем мне просто рука жопа. Угу, <laughs> конечно, сам попробую его запить. Давай. Если честно, то Юра у нас рука жопа. Да, да, да. Да. Забывают. Вот и ключи забывают. у меня есть У меня нету от домофона. А он были же, да, сразу, значит, только жил, Погнали были. так. Они у меня были... были. Зачем ты разворачиваешься? В том году. В том году они у меня были. Они... Да ладно, разворачиваешься же, так поедем. А, не там лучше поедем, да. Да блин, едим. А ты рука? Она просто в запуталась, что ее рука, жопа-то. Ты достанет достань оттуда. Рукожоп, рукожоп. Юра, рукожоп? На... Он, он писать не умеет. Вот он и рукожоп. Блять, я тогда он велике же не каталась. Здесь надо музыку играть. В смысле убрать. я не умею писать? Писать, не писать да, ты не Ва, умеешь. Писать, да, не умеешь. мальчики

не Мне тоже как-то тяжело крутятся колеса. Ой, какие колеса эти педали? Го потом на плиту. На плиты. А у меня наоборот как-то тяжело. Здесь надо какую-нибудь музыку включить такую. Мне трудно тоже. Блин, куда я поехал? Ну окей. Я держу сейчас сильно мы едем по лужице. Вот это не, не смотрю на вас потому что не надо смотреть на дорогу мне тоже тяжело она вообще еле-еле крутится короче ребят сейчас мы идем все поедем на Сначала мы пойдем на мебельные, а потом на плиты. Камешек тупой. Еще тупые эти волосы. Он мне сейчас немножко полегче стало. Слушай, может, просто мы давно уже не катались на великах? Нам тяжело, типа, крутить ноги свои. Да, у меня будет GoPro. Мама сказала, то, что после четвертого класса купить. Потом я у нее опять спрашиваю, она говорит, ну, на день рождения тебе подарим теперь опять долго ждать. Ну ладно, буду ждать день рождения. Потому что там с GoPro вместе продается, ну, крепление камеры вот на ну, успех. Да. Ну, вместе с GoPro и там крепления все. 3000 тысячи, смотрела четыре тысячи. Ну, это просто экшн камера. А знаешь, сколько GoPro она стоит? 30 тысяч. 30? Да. А экшн камера вот эта? Экшн камера там 4 тысячи по три тысячи. Ну мы купим, когда у меня будет день рождения. Они мне подарок сказали. Я думаю, что видишь, как все быстро летит лето. Думаю, я буду ждать сильно. Очень хотеть. GoPro себе. И что классно, там она такая удобная, да? ребят, если ветер, то извините. Вот Юра сзади едет. Надо заснять немножко Юру. Смотри. Смотри, сейчас поедем по дороге экстремально. Смотри, кто тут зонтик носит. Смотри. Ой, девочки, <laughs> Юр, хочешь дам тебе заснять? Что здесь ровная дорога? Сейчас, короче, проедем немножко, я тебе дам. Здесь у нас ледовый, там кататься можно. Да, да, давайте я там камеру, Юра. Да, ну. Здесь ровная дорога пока что, немножко. успокойся. А я на этом велике первое место во дворе получила Смотрите, как красиво, в кабачках. Дороги Ломаные там здесь дороги Смотрите, какие здесь хорошие дороги Здесь прям на так хорошо Тебе можно на ледовый, Юра? А, Юр? Да. Тебе можно на ледовый? Точно, куда мне тоже мне мама теперь разрешает сейчас короче ребят надо, чтобы поменьше. я домой вернулся вовремя не в вина а да, ну нормально короче ребят сейчас увидимся надо немножко приехать дальше идет не очень хорошая дорога увидимся